творческий путь Олега Молчина был тернист и полон испытаний. И каждую трудность маэстро преодолевал с благородством, проявляя достоинство и величие духа. Гениальный белорус Молчин родился в самом сердце Минска и уже становится таким же символом для Минска, как Шопен для Варшавы, Моцарт для Вены. Его наследие – это гордость нашей культуры. Я буду делать все, чтобы его музыка звучала на лучших концертных площадках для его, для поклонников его таланта. Сам процес был вельми приемлем. Дотронулся до человека, якого ты ведаешь с дзяцінства, але ведаеце, час ідзе, некія мысли стираются, и снова это будет такая отсылка снова до дзяцінства какого-то. С гэтымі песнями, песняры, молитва. Дзякую.